На первый взгляд это изделие очень удобно. Надеваешь на ночь и не храпишь. При первых признаках, то есть звуках храпа, прибор подает на кожу слабый электрический стимул. Чтоб человек не проснулся полностью и ему не было больно, и достаточно сильный, чтобы вызвать частичное пробуждение, заставить спящего поменять позу и перестать храпеть. Несколько но. Чтобы не храпеть, вам придется частично пробуждаться много раз за ночь. Человек храпит, когда погружается в глубокий сон, так что прибор не даст вам уснуть как следует. А ведь именно в глубоком сне происходит восстановление тела и условная перезагрузка мозга. Если вы спите не один, прибор может сработать на партнера по кровати. Храпит он, она, а достанется за это вам. Если вы толстокожий, то электрические стимулы могут оказаться слишком слабыми. Если спите чутко, аппарат от храпа может будить вас полностью. Многие люди пользуются браслетом непродолжительное время, после чего просто выбрасывают его, потому что он им не подходит. Ссылка на часы от храпа в описании под видео.